Полное понимание открытия, как мне видится, сегодня еще мало кем может быть оценено. И это естественно. Люди живут в своей вселенной, и до других им пока нет дела. Но если есть открытие, как и есть постулаты социогенезиса, то его тоже можно разложить по лучевым характеристикам. И как его воспринимать с уровня первого луча? Перед тем, как дать все лучевые характеристики предоставленного нами открытия, нам следует, конечно же, заметить, что это открытие касается непосредственно 7-го подлуча или 7-го луча, который сегодня опять же проявляет свою активность. И этот 7-й подлуч, луч порядка магии и ритуала, этот луч является подлучом 2-го луча, но вместе с тем, опять же, этот 2-й луч является тоже подлучом космического, физического плана, всего того лучевого представления, в котором присутствует, собственно, ветхий днями Санат Кумара. И вот эти характеристики вы можете, конечно же, найти в учении тибетца, но каждый из учащихся должен понимать, что мы относим сейчас наше внимание именно к тому аспекту, который касается непосредственно 7-го подлуча, который проявлен, собственно, уже во 2-м подлуче, который является, опять же, частью другого луча и так далее. То есть мы говорим о бесконечности вложений одних энергий в других, это как матрешка вкладывается одну в другую, и поэтому здесь рассматривать необходимо наш вопрос именно с той матрешки, которая является актуальной. И сегодня актуальной, конечно же, является вот эта самая матрешка 7-го подлуча, и, как вы уже знаете, сам 7-й подлуч является ничем иным, как инициатором появления 7-го ключа в тайной доктрине, а именно ключа, связанная с филогенезисом, или ключа жизни. Что касается 6-го ключа, то это ключ социогенезиса, и в этом ключе и было выдано понимание постулатов, которые должны быть приняты уже учащимся как основа, как база социального существования всех людей. Что касается непосредственно нашего восприятия открытия с уровня 7-го подлуча, то мы попробуем его вот сейчас вот как-то дать, чтобы оно было понятно. И оно будет звучать следующим образом. Наверное, так. Внешняя граница человеческой вселенной вуалируется источником любого света, или же огня. А внутренняя граница той же самой человеческой вселенной, или той вселенной, где и пребывает человек, скрывается за всяким источником любого звука. А звук, как вы понимаете, исходит из материи. И безграничной для человеческого ума и вообще для проявленного сегодня человека является лишь та вселенная, которой он сам себя проявляет и которая есть проявление в ней, собственно, цвета. И для всех видимых и невидимых форм, существующих, опять же, в этой промежуточной вселенной, в которой существует человек. То есть мы говорим о том, что в действительности необходимо понимать с точки восприятия 7-го подлуча существования жизни, и эта жизнь проникает в ту вселенную, в которой находится сам человек, из 2 других вселенных. Нижней вселенной или внутренней вселенной, как мы говорим, эта вселенная проявляет свою жизнь или свое могущество через восприятие человеком уже звука или просто через существование звука как некого физического явления. А что касается непосредственно внешней вселенной, то жизнь, которая приходит из нее, проникает в нашу человеческую вселенную. Так вот, эта жизнь непосредственно уже исходит
вместе со светом. И совмещение между собой света и звука, ну, как неких энергетических проявлений, не как физических величин, да, не как физических феноменов, которые имеют место быть, а как чисто энергетических существований. Так вот, совмещение двух видов проявления энергетических существований и создает в этой нашей промежуточной вселенной такое понятие, как цвет. То есть фактически весь мир, в котором мы живем, это мир, раскрашенный цветами, различного рода цветами. И вот эти цвета наполняются звуками и освечиваются светом, так, чтобы их можно было увидеть. Ну, как вы помните, старую, да, вот такую поговорку, что в темноте все кошки серые. Действительно, без света цвета существовать не может. Но вместе с тем этот цвет может существовать, если мы будем произносить название этого цвета. То есть, скажем так, вот мы сидим в темной комнате, в левом углу сидит черная кошка, а в правом углу сидит белая кошка, а посередине сидит вот какая-то трехшерстная кошка. И вот таким образом мы отсветили в темноте, в бессветии те формы, которые существуют в этой самой темноте, то есть без света, но опять же с помощью звука. То есть, как вы понимаете, цвет существует и при проявлении звука, и при проявлении света. Но уже при проявлении света и звука этот цвет становится объективностью. И эта объективность, воспринимаемая человеческим умом через человеческие чувства, и есть не что иное, как проявление жизни, которая существует не только, да, в нашей Вселенной, но и в тех предельных, да, вот, существующих рядом с нею вселенных, откуда эта самая жизнь и проникает в нашу собственную жизнь. То есть внутренние и внешние границы нашей Вселенной не так далеки, как может изначально показаться. И проникнуть за них можно. Но с помощью чего? Непосредственно все те границы, которые существуют между нашей Вселенной, внешней Вселенной, нашей Вселенной и как бы внутренней Вселенной, эти границы по большому счету находятся рядом с нами. И, конечно, нам кажется, что да, вон Солнце там далековато, которое дает, собственно, нам свет, и что звук как бы исходит из неизвестно каких источников, но в действительности для любого человека вот эта граница существования двух параллельных с ним вселенных находится прямо в нем же самом, в нем же человеке. И поэтому она абсолютно, эта граница, разделяющая две вселенные с его вселенной, она рядом. И не нужно думать, что эти вселенные находятся где-то слишком далеко. Понятное дело, что внутренняя вселенная для нынешнего проявления человека, она очень близка, поскольку, как уже вы понимаете, сама материя, которой близок человек, приближена очень самому человеку этому, и поэтому сам человек ходит по материи, да, представляет себя как материальным существом, поэтому звук для него намного ближе, чем, скажем, тот самый свет, который исходит от Солнца или от других светил, находящихся в космическом пространстве, далеко от существования самой нашей Земли и Солнца. Таким образом, в действительности сам человек является ничем иным, как той границей, которая разделяет одну вселенную и другую вселенную. И вот эта самая граница и представляет собою и отдельную вселенную, ту самую вселенную, которой и существует сам человек. Все, воспринимаемое физическими, человеческими чувствами, это и есть обычное, в нашем представлении вселенная. И она, по сути, бесконечна.
да, та вселенная, в которой существует сам человек, ну, она как бы растянута в параллельном, да, вот виде. Если представить, что внешняя вселенная находится как бы извне, а внутренняя вселенная как бы проникает к нам сюда из с какого-то нутра, изнутри, то, собственно, та вселенная, в которой присутствует сам человек, она находится параллельно, да, вот этим внешним проявлением двух вселенных. И эта вселенная, в которой и существует непосредственно человек, и эта вселенная создана непосредственно для этого человека, чтобы он ее познал своим умом, она для него бесконечна. То есть в параллельном существовании самого себя же, да, между двумя границами двух вселенных, человек никогда не достигнет границы вот той вселенной, в которой он находится. Это будет то его вечное существование в нем же самом же, пока он не сможет для себя выбрать цель существования. Либо уйти вовне, либо уйти вовнутрь. Вот такая идея самого открытия. Поэтому существующее нынешнее человечество, оно проявлено как бы в неком взвешенном состоянии, и эта взвешенность состояния и является временным, и для самого человечества должно быть и определено, куда ему дальше двигаться. Либо уходить в ту вселенную, откуда, собственно, он сам и вышел, да, его форма, либо уйти в ту вселенную, откуда появляется и сам свет. Любая физическая форма представляет собой границу между реальностью человека и параллельной ей реальностью. То же самое касается и любого источника света, создаваемого огнем. Он есть тоже граница. Именно физическая материя является той самой границей, которая отделяет человека от внутренней для него реальности. То есть эта реальность находится как бы внутри него самого же, внутри любого материального объекта. Как бы проникая в саму же материю, можно через определенные, да, механизмы войти и в другие реальности. Откуда, собственно, из этих реальностей и проявляется само существование звука. То же самое и касается внешней границы. Эта граница имеет отношение к свету. И вот тот свет, который проникает сюда, к нам, в нашу реальность, и есть не что иное, как жизнь, исходящая из других вселенных, или из той вселенной, которая является внешней для него, для того, чтобы осветить человеку путь его движения или эволюции. То есть понятно, если человек движется только лишь в направлении звука, то он движется только туда, откуда он исходит, то есть он движется своим умом и своим существованием вовнутрь самого себя, то есть как бы замыкает свою суть существования внутри самого себя же, внутри эгоического тела, так вот в общем можно понять. Но если человек начинает двигаться в направлении света, того самого света, который появляется у него сначала в голове, потому что этот свет он уже видит в виде все того же солнечного света, или того же электрического света, или того же самого света, который исходит от огня. Это все есть проявление разных характеристик света. И вот этот свет, если человек воспринимает его и движется в направлении его, это есть движение по пути эволюции человеческого существования или в сторону добра. Если человек движется в направлении существования звуков и только звуков, то есть он как бы погружает свой ум в материю, и это погружение есть не что иное, как движение в сторону все того же зла, или злое движение, или инновационное движение. В принципе, и внешняя Вселенная, и внутренняя Вселенная, как мы потом скажем, они являются божественными для человека вселенными. Но чтобы разделить эту самую божественность между собой, поскольку эта божественность проявляется именно в человеческом существовании, поэтому и
для одной Вселенной было принято существование ее в виде, опять же, слова, да, в виде того же звука, а для другой Вселенной принято существование ее в виде света. И, соответственно, внешняя Вселенная, она и воспринимается человеком как некая добрая Вселенная, а внутренняя Вселенная воспринимается как некая злая Вселенная. Да? В действительности и та, и другая, они находятся внешними по отношению к нашей Вселенной. А раз они внешние, то они для нее являются божественными. И уже только внутреннее разделение в человеческом уме на добро и зло и создало тот самый конфликт между звуком и светом. Тот самый конфликт, в котором присутствуют, собственно, все люди. И вот в этом конфликте и люди будут и дальше пребывать и существовать до тех пор, пока им не придет на ум понимание сути этого открытия. Оно достаточно сложное, оно достаточно тяжелое для понимания человеческим умом. И мы потом объясним, почему оно тяжелое. Но, опять же, если люди пребывают в своей собственной Вселенной, только в ней, и движутся только в ее формах проявления или существования, то есть как бы существуют в неком параллельном, да, видении существования самих себя, или в суете-сует, как в свое время нам рассказывал Соломон в своих притчах. И до тех пор, пока они будут жить в суете-сует, до тех пор для них жизнь такой же суетой и будет. И вот эта самая суета, проявленная в цвете, в постоянном выборе того или иного цвета, что сегодня одеть, что сегодня съесть, куда сегодня сходить, что сегодня сделать и так далее. Это все цветовые гаммы человеческого существования. То есть человек находится в выборе своего цвета. Но если человек выбирает уже непосредственно движение своего ума в сторону света, то это уже выбор, сделанный им. И уже человек отвлекается от выбора самого цвета. То же самое и касается человека, если он уже делает выбор в отношении звучания, в отношении слова. Да? Помните, да, вначале было слово, и слово будет Бог. Мы об этом тоже поговорим. Так вот, если люди движутся в направлении слова, в направлении звучания своего существования, то, конечно, для них цвет уже не представляет никакого интереса, так же, как и свет. Они начинают выбирать непосредственно те слова, которыми оперируют. И добавляя в те или иные слова ту или иную интерпретацию их, они таким образом пытаются развить свой ум и пытаются наполнить вот это развитие своего ума чужих умов, и в результате этого не происходит ничего иного, как просто они захватывают чужие умы и заводят их в все тот же мир божественности, но этот мир связанный с инволюционным существованием нынешнего человека, но опять же этот мир, тот мир, откуда сам человек этот и появился, откуда и появилась вся та вселенная, все то существование людей, все то видимое и невидимое окружающее человека, именно все это и появилось для этого человека из той божественной внутренней реальности. И сегодня, как вы понимаете, человек находится как раз на этой самой границе, чтобы выйти из притяжения ее, этой внутренней реальности, которая тянет его к материи, и перейти уже в другое существование, в существование уже света. И свет уже в дальнейшем должен притягивать человека, а никак не должны притягивать его звуки. Мы говорим о жизни, мы говорим о проявлении жизни в нашей Вселенной, и как эта жизнь исходит в нее же из других сопредельных с нею Вселенных, как эта жизнь влияет, собственно, на существование, не только самого человека,
как проявление четвертого царства природы, но и всех остальных царств природы, и как эта жизнь, растворяясь в этих всех царствах природы, отсвечивает эти царства и дает возможность этим царствам, уже будучи отсвеченными, понимать, кто они и что они есть в этой реальности, ну, которая, опять же, является ничем иным, как обычной иллюзией.